Всем здорово, с вами Тим Про, со мной сегодня мой брат Крабибот. Всем привет, ребят. И сегодня я расскажу... Ты там это фонарь ставил. Ребята, и сегодня я вам расскажу, вот как делать некоторые вещи в Майнкрафте. Там камин, бассейн, вот еще там вот эту станцию вот вокзальную, блин, мало. И короче, все самое-самое крутое для того, чтобы необходимо жить на даче и в городе. Ребята, напоминаю ссылочку в описании на мой сервер в Майнкрафте по eBeta. Team Pro он называется сервер. Везде пишите просто Team Pro. И все, ребята. Ну а мы, ребята, начинаем. Ребята, сейчас я пока возьму все необходимые материалы. Ребят, камин же у нас из этого, вот, да? Берем это. Берем, что там еще было? Забыл, что у нас там. Так, пошли. Давайте возьмем это. Дальше мы возьмем еще вот этого. Сейчас, Кстати, подождите. вот здесь вот его... И смотрите, и печку, чтобы было на реале. Так. Ладно, Артем, не строй дом, я просто так покажу. Ребята, в доме это выглядит, в доме я вам потом покажу в доме, как это выглядит. Но а так оно выглядит вот так, делается вот так вот. Берем печку. Делаем так. Облепливаем, вот так, облепили все. Теперь, ну если у вас маленький домик, то тогда берем только вот. Если вы хотите в уголке сделать, то тогда берем просто так вот. Вот так вот. Потом мы заделываем его всем, что можно, вот так вот со сторон. Вот. Вот так вот со сторон. Вот. А вот здесь будет стена. Надо, чтобы у вас дача была большая, конечно. Блин. Вот. Теперь дальше. Мне дальше нужны блоки. Вот так. Вот. Это как труба, да? Да. Выглядит как труба. Вы его просто облепли. Не, вот вы делаете вот так вот. И здесь у вас будет крыша. Ну, крыша вот. Это типа крыша дома. Потом вы делаете вот так вот. Так, крыша. Вот. Вот так закрываете. Вы закрываете вот так вот. И все, ребята. Вот. Так что вы смотрите из-за дома вот. Я огородил пока что озеро. Так, ребята. Вот так вот это будет. Вот от оттуда это, от другого это будет там. Издалека это выглядит как дым. Вот. Так вот. Следующая у нас постройка. Пойдемте дальше. И это у нас будет, короче, ванна с водой реальной. Которую можно вот выключить и включить. Для этого мы берем, конечно же, воду. Тебя. Вот тебя. И красители. Синий, красный. Синий. Вот синий краситель. Красный. Вот и красный у нас краситель. Давайте сначала все. Вот, идем? Давайте вот сюда вот. Так, заливаем воду. Теперь берем вот кожаных две броньки. Одна синяя, одна красная. Одна синяя, одна красная. Дальше у нас идет в деталях вот это. Блин.
Вода, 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 вода. Дальше. Вот ставим теперь. Так, так. Вы какую хотите, большую, маленькую ванну, но мне как-то вот такой хватит. Мне как-то вот такой хватает. Даже мне. Для всей жизни. Так. Мгм. Дальше мы берем тебя вот. И вот так делаем. Сейчас. Так, теперь я называть восход. Утренняя ванна. Восходы. Вот, подождите. Вот так вот. И делаем. Еще делаем. Мы берем. Сначала мы давайте поставим. Сейчас, стоп. А вот так это прямую сделаем. Экипируем. Дальше мы возьмем, у нас поршень нам нужен. Обычный. Обычный поршень. Берем тебя, берем тебя. Да, вот боком надо. Сейчас начну. Давайте вот теперь экипируем. Теперь дальше мы берем вот тебя. Блин. Вот забыл, вот в бета это действует или нет. Так. А, вот. Вот стена, типа вот. Угу. Забыл. А, вот. Вы делаете вот так вот в стенку. Его запихиваем. Дальше вот. Что за... Вот так вот. И нам нужен третий с белым шлемом. Так. Блин, они очень сильно прикоснулись. Так, Значит, теперь нам нужен ты кожанка. И нам нужен белый краситель. Вот. Так, теперь берем... Вот белый краситель. Окунаем тебя, теперь ты белый. Блин. Зам. Как всегда, блин. Ну. Так, экипируем тебя. Давайте вот так вот. Экипируем тебя. И теперь... Теперь красный краситель. Красный краситель. Забыл. Опять.
Че, все время все забываю, не знаю. Красный тебя. Так, а что я хотела? Я хотела кровать. Так, Вот она, да. теперь надо их как-то вот туда вот подвинуть. Поближе. Блин, забыл пол сделать. Или было их никак не нужно. Так. Короче, потом вот закрашиваете это все вот так вот белым. Ну, вода не будет течь, вы просто делаете вот так вот. Вот. Короче, в Майнкрафте, типа, я на компе, вы вот так вот ее делаете. Вот. Короче, вот так. Где она? Вот. Типа... Вот, смотрите, вот. Типа здесь тоже стена, да, у нас тут стена. Стена, да, стена. А вот здесь, типа, вот у вас такая вот произошло, что у вас здесь стеклянная вот фигня. И все. Вот. Все льется нормально. А что вы ожидали? Сейчас попытаемся, ребята... Вот. Они подвинулись. Все, ребят. Когда они подвинулись, все, ребята, нажимаем сюда, и все, и вода у вас хлынет. И вода у вас хлынет, только вот так вот еще врубите. И все. И вот так. Все, ребят, похоже, больше все. Дальше у нас будет шкаф, который... Ой, не шкаф, а форточка. Форточка. Берем это. Берем липучку. Берем рычаг. Типа у нас вот здесь вот так, стеклянная, вот где у нас типа вот здесь вот стекло поставлено. Здесь у нас стекло поставлено. Так. Так. Ставим. Стоп. Повыше. Ставим так вот. Ставим так вот. Это убираем. Все, а теперь... ребята, теперь мы берем с вами красный. Я уже так. Блин, забыл. Вот так вот проводим, ребята, путь в себе. Вот у вас должно что-то быть вот здесь вот. Но если вы вот на вышке, например, делаете, то вы делаете вот так вот. Вот так. Все, ребята. Вот так. И все, у вас форточка есть. Все, можно сидеть просто. Такой, тебе захотелось пожрать свежим воздухом. Все, до свидания. И дальше мы делаем с вами диван с телеком.
самая изичная постройка, которую я когда-либо строил. Хотите мягкий, хотите не мягкий. Ну, вот так. Вот так возьмем. Ха. Где? Ой, опять. Так, мне нужно Так, последний. дальше вы делаете. Окей. Все, ребята. Вот он, телек, а теперь телек. Ой, вот диваном. Все, я понял, что надо. Мы вам делаем телек теперь. Дальше мы делаем вот подставочку. Подставочка. Вот так вот. Одну за другой. Блин. Заделываем так. Так, дальше. Вот мы, ребят, заделали. Вот здесь вот. Ну, можно не у земли, ребят, поставить, а... Можно не у земли, конечно, поставить. Ну, конечно, не у земли. Надо еще вот. Короче, делайте так, чтобы у вас на больше делалось. Так, вот так вот делайте по 2, чтобы было. Потом вы добавляете... Уйди. Потом вы... Вот. Вот так. Вот так вот заделываете. А теперь берем это. Вот так вот. Вот вам телек. После телека мы берем... После вот того, как мы сделали это, мы берем тебя. И все, ребят. Все, мы сидим, смотрим телек, нормально, все, нам все нормально. Все. А я почти остался посадить грядку. Все, ребята, надеюсь, вам понравился этот ролик. Ставьте лайкосик, подписываемся на канал. С вами был Team Pro. Показывал я вам, как сделать телек, как сделать камин, как сделать форточку, как сделать ванну. Ну а с вами был Team Pro. Всем пока.